Время без 29. Начинаем расставлять жерлицы. За целую обстановку, которая творится здесь, чуть попозже расскажу. Кто рано встает, тому Бог подает. Короче, проспали мы все. Приехали. В начале там, как на Черкизоновском рынке, народу. Поэтому пришли в самый дальний край. Так, наверное, будет правильно сказать. Здесь никого пока нет. Ребята сейчас у нас подтягиваются, тоже подъехали. Мы уже поставили 5 жерлиц. Живец у нас карасик. Купили в Ермише. 10 рублей штучка. Сейчас Николай расставится. А потом я тоже поставлю свои жерлицы. Первый раз в жизни буду тоже заниматься такой ерундой. Клев? 2 потычки только вот увидел, и все. А у вас просто здесь клев? Да. А куда, Лёх? В начале здесь? Ну там все заставлено же. И здесь вначале все заставлено. Пришли сюда. Давай. Бурь. Так, Николай Иванович тут уже заканчивает расставляться. Значит, Леха с Серегой подъехали. Теперь мы все в сборе. Сейчас они тоже бурятся, будут расставлять. И у меня тоже есть вот такие вот жерлицы Аэлита. Они маленечко другого образца, не такие. Почему-то я решил купить не попсовый вариант, не как у всех, а маленечко другой. Сейчас ребята закончат расставляться, и я тоже поставлю свои 6 штучек. Так, тоже заготавливаю лунки. У Лехи тут вот все по-взрослому. Шуруповерт, хилти. Фу. Я решил забуриться ближе к берегу. Посмотрим. Так, ну что, вот такая у меня жерлица. Уже поставил вот 5 штук, еще вот одна осталась. Честно говоря, прям не знаю, как снимать зимой, прям желания особого нет. Ну, вот так вот мы здесь вот все вот закидали, не знаю, правильно, неправильно. И в ту сторону еще жерлицы стоят. Ну, посмотрим, клюнет. Мы как бы приехали не за рыбой, а на рыбалку. Сейчас я поставлю вот последнюю жерлицу и пойдем уже будем пробовать ловить на безмотылку. Так, мои тут уже вот чай пьют. Вся еда у нас в машине, да? Ну что, есть поклевки-то? Понятно, что орать-то. Ну, Сергей Викторович молодец, сразу хоп, и чаек гонятно. Это от вина. 2 месяца не пил, поэтому и пересохло. Так, ну что, начало поклевывать немножко. У Лешки плотвичка маленькая. У меня вот такой вот окушок. Клюнул. Маленький, отпустим его, давайте. И... Не надо отпускать, да? Ага, Серега сказал не отпускать. И Серега вон у нас уже тут вон что, подлещики у него тут маленькие какие-то клюют, 2 плотвички. Да. Но это мы только начали теребонькать, да, и тот весь берег мы заставили жерлицами. Так как мы хотели, не получилось у нас, потому что люди, некоторые приехали раньше нас на рыбалку и заняли те места, которые мы планировали занять. Ну, что досталось, да, кто рано встает, тот всем спать не дает. Все, ищем маленькую рыбку, ловим. Да, Лех? Ну, большая. Может быть.
Ого, ёрш. Наверное, это лунка уже не годящая. Бонус? Ну-ка. Все, убежал. Смотри, опять ёрш. Или это тот же самый собака? Давайте будем его бросать сюда, эти как его ворону склюют. Есть. Поклевывает. Так, у нас работал флажок. Нам люди подсказали. Мы сами не следим что-то за этой фигней. У Николая Ивановича тут на заминированном поле не разматывает, да? Да, не мотает. Да, не мотает. А время уже, тем не менее... Мотает. Ничего себе. Это с той стороны, Колян. Мотает. Подожди, ага. Есть поклевочка. Сам карасик мотает. Мне кажется, он маленький, чтобы мотать. Ну давай, все равно в любом случае надо пробовать. Бросай курить, дети смотрят. Маленькие. Есть что-то. Есть, да? Ага. Маленькая. Судак килл на 5. Вот, ребята, первая у нас рыбка. Дай пятерочку, Колян. Как доставать? Я не знаю, как... У меня есть карцанг, мне кажется, должен быть в ящике. Ну все, что, сработало. Значит, у нас во сколько? В 11 часов сработала первая подставушка. Ну, будем надеяться, что выход. И у нас тут вот прям все густо засажено. Может быть, еще будут поклевки. А пока вот такая вот щучка клюнула. Решили сместиться. Народ уже там уезжает. Тоже все, наверное, пошли уже к машинам. Тоже решили немножечко попробовать в другом месте. Жерлицы оставили. Не знаю, за ночь замерзнут, не замерзнут, как чего будет. Не клюет ни у кого. Особо-то. Так. Ни о чем, короче, рыбалочка. Ловись, рыбка, малая, велика. Все, повечерело, все. Блин, куда-то... вот он. Все уже уезжают домой, но мы, как настоящие рыбаки, еще
ловим. Есть поклевочки. Некрупная плотва. Все, ребята уже пошли. А я здесь нашел лунку, у меня вроде бы клюет. Ну все, давайте сейчас на этом тоже заканчиваю. И пойдем к машине. Нужно будет приготовить что-то поесть. Потому что мы голодные с утра, блин. Все не так, как мы хотели. А как мы хотели, я вам расскажу возле машины. Все, сворачиваюсь. Вот такие рыбки. Оп. Все, целый канчик набили. Ребята, идем ставить донки. Глаз коли ничего не видно. У меня в пакете лежат червяки и еще что-то там. Сейчас будем ставить донки. А завтра утром их проверим. Что здесь бурю? Здесь снег. Все, ставим жерлицы. Или кто это? Как это? Донки на червя. И планируем поймать завтра громадного леща. Либо ничего не поймаем, да. Ерша, может быть, да. Сколько у нас штук-то? Штук 10, наверное, да? Ну, да. Сейчас поставим прямо на течении, на русле. Может быть, удастся что-то поймать. Что на такие снасти клюет, Колян? Любая рыба? Любая. Вроде щуки. На щука что, не ест? Щука есть. И щука ест. Короче, мы рассчитываем поймать любую рыбу вообще. Мелочь клюнет, потом на нее щука. Точно. Ну чё, как дела? Фух. Ребята, не успел вам рассказать, вот такой лагерь у нас тут. Палатку разбили. Л-200 такой у нас тут прокачанный. Леха и Сережка мерзнут. Ребята, всем привет. Сегодня у нас 16 декабря. Мы находимся в Рязанской области, на Мокше. Приехали мы 15-го вчера. Значит, ну, особо не снимал. Поставили жерлицы, там в районе 20 штук. И поймали вчера одну щучку. Жерлицы остались в ночь. И еще у нас поставушки на налимы сейчас пойдем проверим. Может быть, что-то удастся поймать. И после этого выдвинемся уже в сторону жерлиц. Проверим жерлицы, были ли сработки ночью. И будем ловить на безмотылку. Вот. И, ну, вчера мы ловили на безмотылку. У нас попадалась плотва, окушки небольшие и маленькие подлещики. Посмотрим, что будет сегодня. Все, поехали.
Никого, да? Шаг валеный. А здесь вообще... Червяки даже на месте, на. Ничего не клевало, да? Не. Так может оставить, пойдем заберем, или уж нехер разгиляться. Здесь, возможно, есть. Ага, ага, давай, давай, Колян. На третий кто-то клюнул. Давай, давай, лещ. Сейчас мы тоже будем фотографироваться с рыбой, Лёх. Не лезь, Опа, налим. 2. Ага, ну вот этого можно отпустить, Колян, ну да. если выживет. Нет, не выживет. Да, ребята, клюнул 2 налимчика. Ага. Ну, а потом отцепишь. Пойдем все проверим, а потом отцепим. Еще одна доночка. Что-то тяжело идет, да? Тяжело? Оп, и еще один налимчик. Ну, для мокши это как бы нормальный, да? Это вам не на Енисее. Пошли следующий. Тоже есть, да? Ну, значит, можно ехать сюда вот загружать донками. Тяжело. Ничего себе. Опа! Вообще хорош. Вот такой вот налимчик, наверное, самый большой. Пошли дальше. Тоже есть, да? Опачки. Ага. 2, один большой, один маленький. Все, заглотили так, что даже маленького не удается спасти. Все, пошли дальше. Ну, уже с рыбой.
И здесь налим. Ну вообще нормальная рыбалка. Короче, ну на Лиму можно ехать. Оп, оп, тоже 2 штучки сразу. Так, еще одна, по-моему, осталась. Ну сломаешь, ну сломал уже. Ну. Есть? Ага, только 2 было пустых, которые стояли возле берега. Опа! Красотища! Вот такие налимчики Николай Иванович тут наловил. Пузатенькие. Так, ну все, сейчас здесь сворачиваемся и пойдем проверять жерлицы. На балансир не клюет, Серег, да? Ну все. Что-то никто сюда не идет. Народу приехало вроде несколько машин. Все где-то в начале там сидят. Сюда никто пока не идет. Так, добрались до жерлиц. Есть загары. Взяли багор. Ну, по-моему, это сама вытаскивать такой багор. Сейчас будем смотреть, что у нас клюнуло. Сколько? Раз, два, три. 3 загара, ребята. Подсечь только не забудь. Пустая, да? Как пустая, багор бери на. Ничего себе, какого подлещика насадил. Так, ну здесь холостая. Сейчас будем дальше смотреть, еще 2. Живца нет. Так, ну еще одна. И получается, что ни хрена ничего у нас не клюнуло тут. Не поймалось, точнее. Полностью размотанный, да? Ну вот здесь вот походу рыба есть. Только не торопись давай. Полностью размотанная жерлица. Ага. Да она всю размотала, она чего знает где, наверное. Вот это ты живцов наворочил тут. А, ну да, укусила, ну. Ну ладно, мы хотели большую рыбу поймать, да? Поэтому насадили большого подлещика на.
Здесь рассказывают, что ловят на 5, на 6, на 7. Поэтому для такой рыбы такой живец в самое то. Ну все, пошли ловить на безмотылку. Ну что, клюет, что нет? Мальчишки. А? Клюет, да, смотрю? Ага, ага. Ерша завалил, да, громадного? Окунь? Нормально. Ну все, давайте тоже начинаем. Ура, первая рыбка. Ёрш. Первая рыбка сегодня, ёрш. Птички склюют. Ловись, рыбка малая велика. Есть малая велика рыбка. Блин. Второй ёрш уже с этой лунки. Кидаю на лед их, а то они опять клюют. А здесь их это птички склевывают. Может, зверьки еще какие там. Лисы ночью обходят лунки здесь. Чего-то. Колян нашел рыбу, мы его тут оббурили, ворочаем некрупную плотву. И некрупного окуня. А крупную плотву и крупного окуня Колян уже здесь поймал все. Да. Ну, поехали, давай. Че, у Лехи есть, да? Хорошая? Плотвичка, да? Опа, и у меня тоже. Хорошая, хорошая. Оба, какая. Жирнее, чем жигало. Че, опять, да? Он у Лехи на каждом забросе стал клевать. А у меня зазвонил телефон. Так, ну что, вроде нашли, или рыба начала немножко клевать. Вот такие маленькие тут плотвички. Кто это, подлещики или кто-то густерка. Пока по телефону разговаривал, Лешка он наловил маленькую кучку. Опа. Сейчас продолжим. Так, ребят, на камеру не клюет, а без камеры вот клюет. Покрупней. Вот такая вот клюнула рыбка. Мормышка. Гвоздишарик. Латунный. Опачки, еще одна такая же, походу. Опа, ага. Вот это уже пошла рыбалочка. Уже есть что поснимать. А то, блин, ничего не клюет. Коля, ну здесь посмотри, вот в этой лунке есть что, нет?
хороший. Решил включить камеру, потому что в этой лунке у меня активировался клев. Поймал он плотвичку, хорошую, окуня. И вот еще один. Отдавай мормышку. Николай Иванович собирает жерлицы. Больше поклевок на жерлице не было. А я его жду. И будем уже выдвигаться к машине. Есть еще. Еще. Хорошая плотвичка. В конце рыбалочки. Лунка у меня тут заработала. Камеру выключаю, клюет. Камеру включаю, не клюет. Ну, уже вот удалось поймать небольшую кучку с одной лунки. Так, а время у нас, тем не менее, 1:30. Сейчас Николай Иванович дособирает жерлицы и пойдем в сторону машины. Ну что, дорогие друзья, вот и подошла к концу рыбалка. С ночевкой, выбрались. Нет слов. Короче, ночью замерзли в палатке с калорифером. Кое-как до 3 часов мы ночи протерпели. Плюнули все это нахрен и пошли в машину. В машине по кайфу. В палатке было очень жестоко. Значит, по рыбалке что? На жерлице за эти 2 дня мы смогли поймать только одну щучку. Были еще загары, но ничего не удалось больше поймать. На донке манерно клевал налим. Для мокши, в принципе, ребята говорят, что это стандартный такой размер налима. Крупнее это уже трофей, но они таких не видали здесь. На безмотылку клевала плотва, окунь не крупные. Что-то удалось поймать, но не ахти рыбалка. Пообщались с другими рыболовами, у них тоже клев был так себе, так скажем. Рыбаки мы не профессионалы, мы любители. У меня вообще это 2-й сезон, когда я пытаюсь ловить на зимние снасти, и поэтому, уж не судите строго, как получилось, так получилось. Я только учусь теребонькать мормышки, вникаю во всю эту тему, так далее и тому подобное. 2 рыбалки, значит, не снимал, поэтому, это уже получается у нас был 5-й выход на лед. И 2 недели назад мы с Николаем Ивановичем были в этом месте. У нас была неплохая рыбалка, которую тоже не снимал, было минус 20. Но фотографию с уловом я сейчас вам вставлю. Клевали хорошие окуни, такие грамм по 200. Был у нас активный клев минут 15 и хорошая плотва. Вот такие пироги. Все, подписывайтесь на мой канал, ставим пальцы вверх, вниз, там смотрите сами. И думаю, еще буду выбираться и снимать для вас какие-то видосики. Пока-пока.